Согласны с тем, что э, все разговоры о том, что из-за высокой арендной платы у них высокая стоимость на самом деле ложь? Нет, и конечно, это, потому что твоя, сам... Твоя вещь, нет, нет, я спросил. Нет, нет, я сейчас скажу, не ложь. Они, вот вы, я еще раз говорю, смотрите, когда я вам сказала потраченную сумму денег, я больше всего переживаю, что у них остается для своей собственной жизни. Они же не могут заниматься этим ради удовольствия, да? Они этим занимаются ради того, чтобы что-то в семью провести, детей учить, одевать. Вот когда они борются даже за 100 гривен, за 500 гривен, они борются за свою жизнь. А мы с вами должны понимать, когда мы пришли с ними торговаться, когда она уступает, она уступает только из той части, которая относится на ее собственную жизнь. Потому что налоги она не может заплатить. Этому, кто дал за 10 тысяч она не может заплатить, поэтому она оставила самый слабый момент. Вот эти 100-200 гривен. Кому-то не деньги, а для кого-то это очень важная сумма. Поэтому нельзя так обобщать.